Тя головний орган, який дарує людині рух, це хребет. Кожна матуся піклується про те, щоб дитина хворіла якомога рідше. І, звичайно, хоче зберегти їй правильну поставу. Як це зробити? Запитаю просто зараз в лікаря Андрія Пінькова. Я розумію. Якщо ми в тренувальній залі, то мова піде саме про фізичні вправи. Про це неважко здогадатися. Але ж, чому саме ця тема з'явилася у вашому щоденнику? Невже для маленьких пацієнтів ця тема надто важлива? Саме тема збереження постави і збереження здоров'я хребта? Безусловно, Іра, і чому... Почему... я обращаю внимание на проблемы позвоночника, потому что сегодня в педиатрической литературе есть много-много информации о исследованиях, которые говорят о том, что здоровье позвоночника действительно формируется с самого рождения ребенка. И поэтому хотелось бы об этом поговорить с нашими телезрителями и гостями сегодня нашей студии, нашего зала. Что ж, тема важлива. Давайте витать глядачев. Давайте. Доброго вечора. Це щоденних педіатра і з вами лікар Андрій Пенько і журналіст Ірина Берешевська. Здравствуйте. Сьогодні ми будемо говорити про те, як зберегти здоров'я хребта і правильну поставу. Перед тим як ми відкриємо нашу другу сторінку, я хочу сказати, що партнер випуску Аквафітнес клуб «Волна». спортивний клуб для всієї родини. Що ж, будь ласка, відкривайте першу сторінку. Я би назвала її як впізнати ворога, коли мама має серйозно замислитися над тим, як зберегти здоров'я хребта. Ну, э, во-первых, для того чтобы узнать врага, для того чтобы узнать проблему, нужно знать, что же такое норма. И развитие позвоночника ребенка, оно подвержено определенным законам. И в утробе матери ребенок находится, ну, все представляют себя, ну, в такой виде буквы «С». Ну, ребенок и его позвоночник, да. После того, как ребенок рождается, первое, что формируется, это шейный изгиб. Ребеночек начинает держать голову, и появляется так называемый первый шейный лордоз, называют специалисты. А дальше, когда ребеночек наш с вами лежит на животике, у него начинает формироваться поясничный лордоз и первый, второй изгиб позвоночника. Когда ребеночек же начинает сидеть, то формируется вот эта часть спины, грудной отдел, называется грудной кифоз. И таким образом здоровый позвоночник выглядит приблизительно как буква «С». Но развитие позвоночника ребенка, оно как бы растянуто во времени. И естественно, если вас что-то беспокоит с самого рождения, потому что есть такое понятие, как инфантильный врожденный сколиоз, что-то вас волнует, то, безусловно, вам нужно обязательно обратиться к ортопедическому педу травматологу, который оценит состояние здоровья позвоночника маленького ребенка. Далее, когда ребенок растет э, и потихонечку вертикализуется, то все эти изгибы, они как бы э, доформировываются. А развитие и формирование позвоночника ⁇ это длительный процесс. И интересный факт, что э, развитие позвоночника опорно-двигательного аппарата заканчивается как бы полным формированием костей, мышц, и связок. И когда считается, что у девочек костная система сформирована, интересный факт: где-то через два месяца после того, как через два года после того, как у нее начинаются месячные, когда же у мальчиков полностью формируется костная система? Это приблизительно в то время, когда мальчики начинают ежедневно бриться. Интересно. Да. Поэтому мы говорим о том, что позвоночник формируется длительное время в процессе жизни ребенка, но малейшие нарушения вы должны видеть. Что может обратить ваше внимание? Неровные плечи, неровные участки, например, пояса, когда вы видите некоторые перекосы в э, осанке ребенка. Немедленно к ортопеду, немедленно к специалисту. Это щоденник педиатра. Залишайтесь с нами, далее будет еще Наступну сторінку відкриє мама, яка декілька років бореться зі скуліозом своєї дитини. Зустрічайте Ольга Шкрабаченко, Ольга, розкажіть, будь ласка, про свою історію, що трапилося, як ви стали помічати проблему? Коли моя дитина пішла до школи, я помітила, і звичайно, навантаження стали е, більшими. І я помітила, що під, під час виконання домашнього завдання моя дитина схиляється завжди в одну сторону. Вона е, постава змінилася, і я одразу ж звернулася до лікаря-ортопеда, який нам і порадив лікувальну фізкультуру, і звичайно. Плавання як найкращі засоби профілактики цієї хвороби, і скільки ви живе? вже були вже п'ятий рік? Ми я думаю, справляємося з цією хворобою і надалі будемо продовжувати до закінчення нашого, як сказав лікар. Через два роки ми закінчимо успішно цю подолаємо цю хворобу. Що скажете, Андрію Юрійовичу? Ну, Сколько лет? 11, да? Вот очень характерная история, что впервые начинают обращать родители на проблемы с осанкой, на какие-то перекосы. В... в осанке ребенка это в предпубертатном возрасте, в возрасте до периода полового созревания. Считается, что самый уязвимый возраст для проявления сколиоза – это 10-13 лет. А все начинается с того, что нарушается немножечко осанка. Если можно попросить вашу дочь, вот опять же для родителей мы бы показали, на что нужно обращать внимание. Обращать внимание нужно на то, чтобы уровень вот этих вот надплечий был одинаковый справа и слева. Да. Дальше обратить внимание, нет ли здесь э, асимметрии пояса или вот, э, асимметрии таза. Следующий прием, очень важный, иногда доктора, вот вы знаете, девочки, что э, просят наклониться ребеночка, да, протянуть ручки, и мы обращаем, нет ли асимметрии э, вот этих участков спины при появлении асимметрии и любых каких-то перекосов в осанке ребенка, вам нужно сразу обратиться за консультацией к врачу. Садись, пожалуйста. Потому что, вот интересный момент, что сколиоз начинается как бы постепенно. Существует сегодня, ну скажем, мнение, что сколиоз – это заболевание с до конца неясной природой и пониманием. Многие говорят о генетической предрасположенности к данному заболеванию. А все начинается с того, что когда ребенок растет и, как вы сказали, может сидеть в неудобной позе, вот эти вещи, они ускоряют процессы развития сколиоза, и если на это вовремя не обратить внимание и начать лечение, то сколиоз может из легкой степени перейти в более тяжелую степень, требующую более серьезного лечения. И как раз речь идет о том, что нужно заниматься осанкой и опорно-двигательным аппаратом, мышечной системой как раз все то время, пока формируется костная система кости, связки, мышцы до полного укрепления. Поэтому ну, я считаю, что вам повезло, что вовремя обратили внимание на проблему. И вовремя вовремя обратились к специалистам. И продолжайте заниматься физическими упражнениями. Как не примусить дитину ходить раньше, чем можно, и чи можно отдавать ее в профессиональный спорт? Все это интересует наших матусь. Нехай они и сами запитують у лекаря. Будь ласка, как звать вас? Виктория. Какие вопросы маете до лекаря? Скажите, какие виды спорта противопоказаны детям, которые имеют заболевание позвоночника? Ну, во-первых, если есть какие-то врожденные, нужно сказать, что бывают врожденные заболевания позвоночника. И здесь, конечно, вообще может стоять речь о том, что физические нагрузки могут быть серьезные нагрузки противопоказанные. То есть мы можем говорить не о спорте, а, скажем, о лечебной физкультуре и упражнениях укрепляющих мышцы, укрепляющих связки и кости. Если мы говорим о том, какой же спорт все-таки больше всего влияет на развитие опорно-двигательного аппарата а, детей. А, с одной стороны, ответ простой любой. Но нужно помнить, что а, вот мы знаем, что, например, гимнастика это ранние физические нагрузки достаточно, достаточно серьезные, могут немножко украсть росту ребенка. Или наоборот, такие виды спорта, как а, баскетбол, волейбол, может там могут 2-3 сантиметра добавить росту вашего ребенка, потому что эти виды спорта или плавание способствует вытягиванию. Поэтому э, нужно каждый раз индивидуально смотреть, какой вид спорта все-таки вашему ребенку подходит. И немаловажно, Ира, чтобы спортом дети занимались добровольно и по своему желанию, и были мотивированы. То есть не реализовывали... Э, Мрии своих родителей, как это очень часто. Да. кто еще имеет вопросы? Как звать вас? Юля. Скажите, пожалуйста, в каком возрасте особенно надо уделять внимание позвоночнику и осанке ну, у детей? В любом. Но, как правило, да, в любом возрасте, но, как правило, особо нужно быть внимательными в школьные годы. Потому что э, вот пока ребенок, наши с вами дети не уселись за парты, на достаточно длительное время в вынужденном положении, в общем-то, при э, здоровом опорно-двигательном аппарате ребенку ничего не угрожает. Однако в тот момент, когда ребенок начинает занятия в школе, вам нужно обратить внимание на, условно говоря, то, на чем он сидит, в какой позе он сидит, на соотношение высоты стула и стола письменного, где ребенок занимается. Желательно, конечно же, опять же, учитывать все это с ростом ребенка и проконсультироваться с врачом и принять правильное решение. То есть мы говорим о том, что начиная с раннего школьного возраста, потому что осанка начинает формироваться как раз с 7-8 лет. Критический возраст 10-13 лет, мы уже говорим, но э, позвоночник формируется э, за пределами даже периода полового созревания. Скажите, пожалуйста, меня зовут Мария. Скажите, пожалуйста, какая профилактика может дома проводиться с ребенком? Может быть, какие-то упражнения? Вот он много проводит времени в школе, дома уроки. Что как его можно расслабить? Сидеть можно... за компьютером, например? Да, э, конечно. Его можно расслабить многими способами. Главное, что нужно это делать. То есть, если ваш ребенок сидит у компьютера, то нужно а, напомнить ему, чтобы он оставил свое... Супер интересное занятие, и некоторое время просто походил, размялся, потянулся, выполнил какие-то упражнения. Потому что, безусловно, за этим должны следить мы взрослые. Ребенок не будет следить за своим здоровьем, потому как не все взрослые следят за своим здоровьем, как следует. Это наша с вами задача. Если ваш ребенок сориентирован на то, что при каких-то неприятных ощущениях, например, в школе, или вы знаете, что есть риски определенные, у вас в семье кто-то был со сколиозом? Обратитесь к педагогу и чтобы он позволил ребенку, например, во время урока встать, потянуться, выпрямиться и дать возможность восстановиться кровообращению, дать возможность восстановиться подвижности суставов и дать возможность растянуться связкам. Потому что мне бы хотелось акцентировать внимание, что здоровье позвоночника зависит не только от состояния костной составляющей, но а также от того, насколько прочные связки и Мишці вокруг позвоночника. А чи можемо ми сказати, що головний ворог хребта це сидіння? Якщо б ми зараз проводили нашу зустріч, наприклад, лежачи, то було б надто корисніше. Набагато корисніше? Ви понімаєте, можна сказати, опять же, атвіті на ваш вопрос, і да, і ні. То есть человек, человеческий детеныш в своем развитии проходит этап сидения, дети сидя играют, дети сидя едят, дети сидя учатся. И в том, что дети сидят, нет никакой угрозы для позвоночника. Другой вопрос, как долго они сидят в одном и том же положении, как удобно они сидят, правильно ли они сидят. Вот, например, мы сейчас с вами пытались правильно усадить наших героев, но очень важно, чтобы стул, на котором ребенок сидит, занимается, был с ровной спинкой, чтобы сама спинка поддерживала позвоночник в ровном положении, потому что очень сложно маленькому ребенку делать уроки, там, смотреть телевизор, играть и все время контролировать свою осанку. А как в таких условиях мы можем хотя бы что-то порадить, если не ровная спинка? Ну, Во-первых, безусловно, если мы взрослые рядом, то нам нужно все время ребенку как-то напоминать, что он должен держать осанку, что он должен удерживать ä, правильное положение тела. И вот тут вопрос ä, следующий. Если мы говорим о профилактике, то я бы сказал, что мы должны с вами дать возможность ребенку ä, выбрать определенный вид спорта, потому что любой спорт. Я сейчас, правда, не говорю про бокс для девочек но любой спорт, он все-таки укрепляет мышечный каркас, он способствует укреплению, развитию костей и связок. Поэтому любой ребенок, который занимается спортом, а если это, как мы говорили, плавание, тяжелость, легкая атлетика, боевые виды искусства, везде ребенок задействует спину и мышцы спины. И ребенок заниматься должен спортом или физическими упражнениями до того момента, пока нормальная, правильная осанка не станет, и походка не станет частью его ежедневной жизни. А То кто и как... когда может призначать ЛФК? Мы все знаем, что это такое, так лековальна физкультура. Из школы знакомы, напевно, понятия. Что это такое и кто может его призначать? Вы знаете, лечебная физкультура и специалисты по лечебной физкультуре, физкультуре – это те люди, которые обучены и знают специальные упражнения – при тех или иных заболеваниях не обязательно опорно-двигательного аппарата. Например, лечебную физкультуру могут э, назначить там, при гипертонической болезни, э, при заболеваниях э, мышечной сферы, э, внутренних болезнях. Поэтому, э, но, как правило, ЛФК назначает лечащий врач э, пациент с родителями детки приходят к врачу ЛФК, есть такая специальность, врач ЛФК, который и является специалистом большим именно в выборе тех или иных занятий. И тогда начинается, он прописывает программу, и начинается курс занятий ЛФК. Сколько, в каком количестве, по продолжительности, все это определяется врачом. И естественно, если вы уже работаете в полной связке и у вас полное взаимопонимание с инструктором по то инструктор по это тоже достаточно опытный человек, который, скажем, провел в своей жизни много-много часов различных занятий и может, зная ребенка, подсказать и вам, как родителям, что лучше. И иногда даже мы, доктора, обращаемся к инструкторам за их мнением о том, что же все-таки, на их взгляд, подходит этому конкретному ребенку. Майже все виды профилактики, и специфичны, но лишь одним оком зазирнуть на занятия с ЛФК мы можем просто зараз. И в этом нам поможет тренер с ЛФК Оксана Рева. Будь ласка, я вас Запрошую, поки ви будете готуватися. Вважайте, що це у вас відкритий урок. Ми перервемось на рекламу. Бажаєте, щоб ваш малюк розвивався гармонійно і був здоровим. Фітнес клуб Волна запрошує вас у групи плавання для дітей з 6 місяців до 3 років, комфортні умови, сучасна очистка води та підігрів дитячого басейну до 33 градусів у фітнес клубі Волна, вулиця Астрономічна, 7 А, телефон 315-2013. Ви дивитесь щоденник педіатра, повертаємось до тренувальної зали, як и домовлялись зараз заняття з ЛФК. детям можно заниматься подобными вправами? Подобными вправами заниматься можно в общем-то всем. Единственное, что э, ко -э, сам комплекс, который мы ну, придумаем, разрабатываем, создаем как бы для, для ребенка, конечно же, мы отталкиваемся в первую очередь от диагноза, с которым поступает к нам ребенок. То есть, если это уже... Ну, разные бывают случаи, довольно-таки запущенная или степень, или, в общем-то, серьезный диагноз, конечно, он требует ну, достаточно серьезного подхода, достаточно серьезных упражнений корригирующих, то есть исправляющих осанку. А, в общем-то, вот как бы упражнения, которые вот для создания мышечного корсета существуют, они, да, они показаны совершенно абсолютно всем детям, они очень полезны для здоровья. И для а Какие хроноса? вражающие результаты вы бачили? бачили тут девчата, может, постава стоит да у меня дети занимаются уже достаточно большой срок это в общем то и конечно же родители периодически проходят обследования они приходят ко мне с результатами и вы знаете очень довольно таки часто это именно положительные результаты лечения и как говорится, много имеет значение, как ребенок сам относится к занятиям, то есть как родители, как ребенок, то есть тут всестороннее такое вот внимание мое, врача, самого ребенка и родителей, да, взаимная ответственность. Если это все в совокупности работает, конечно же, результаты всегда положительные. Мы проводим сначала часть занятия, которая проходит на суше, так называемо, а потом э, наше занятие мы плавно переходим на занятия на воде, и там это занятие продолжается также точно. Ребен выбраны специальные упражнения, специальные виды плавания, потому что далеко не всеми видами при нарушениях осанки и при сколиозах разрешается плавать. Поэтому подбираем и на воде, и в общем-то вода оказывает очень благотворное влияние и таким хорошим комплексным лечением служит. Я вам дуже дякую, успехи mm -hmm. вам. Спасибо. сегодня мы говорили с тренером с ЛФК Оксаной Ревою. Андрей Юрьевич, что скажете? Че действительно ваша думка такая сама? Якщо мы увидели занятия, маємо сказать, не повторить, ты самит, только под нами я думлю, тренера. А вот это всем корыстно. <клес> ну, во-первых, я хотел бы обратить Ира, и твое внимание и всех наших гостей на соотношение мальчики и девочки. Как раз один мальчик и столько леди на занятиях. Это как раз говорит о том, что действительно, хотя нарушение осанки у детей, как у мальчиков, как у девочек встречается одинаково, но болеют с колезом почему-то больше девочки в несколько раз. Поэтому мы и видим здесь в основном э, девчонок. Что касается занятий э, лечебной физкультурой, то понимаете, безусловно, не, не потому что вот не повторяйте эти упражнения, так как они могут быть опасными. Но мы же говорим о корректирующем действии, о каком-то лечебном действии. И, безусловно, присутствие специалиста в тот момент, когда вы только учитесь проводить те или иные занятия, оно желательно и, можно сказать, даже обязательно. Потому что, ну, наверное, нет ни одного человека, который бы достиг, скажем, в спорте больших результатов без своего тренера. Поэтому, если мы хотим, чтобы ребенок действительно успешно, э, под, ну, мы могли успешно скоррегировать проблемы с осанкой или э, со сколиозом, то, который приводит к нарушению осанки, то, конечно, лучше все это делать вместе с тренером. И тут есть момент главный, да? Мы услышали, что все дети находятся под наблюдением медиков. И здесь есть один нюанс данного заболевания. Сколиоз может начинаться как незначительные изменения и искривления, но это прогрессирующее заболевание. Если мы с вами упустим время, то дальше мы сможем только скажем, предотвратить развитие, но исправить будет сложно. Поэтому, когда мы с вами занимаемся лечебной физкультурой и постоянно наблюдает врач ребенка, он видит, улучшается ли состояние ребенка или ухудшается. Если врач будет видеть ухудшение в искривлениях, то он может назначить дальнейшее более серьезное лечение, например, использование корсетов. Да, в самых тяжелых случаях сколиозов а, это даже операция. Так вот, это уже индивидуально корсет. Это очень индивидуально. И вот интересный момент. Если сколиотическая осанка, сколиоз, насчит, сколиоз насчитывает до 10% девочек, и, ну, вообще детей, в основном девочек, как мы поняли, то серьезного лечения требует не более 0,3% детей. Поэтому как раз огромная армия деток должна быть вовремя выявлена и может получая лечебную физкультуру, занятия, различные упражнения, скорректировать проблему и не запустить ее, не дать возможность ей развиться в тяжелую форму заболевания. пожалуйста, кобякам, что треба делать, когда дитина идет до школы. На що звертати увагу, і ти особисто перевіряти розмір парти, да. висоту. Как дитина наседает? Что делать дома? А, ну, во-первых, естественно, мы говорим о том, что нужно подобрать парту, которая бы подходила ребенку. Стул должен быть удобным, спинка должна поддерживать спину ребенка. А, если ваш ребенок вы видите для того, чтобы писать, принимает совершенно неудобную, неестественную позу, обратите внимание и постоянно об этом говорите ребенку. Обязательно нужно делать перерывы для того, чтобы ребенок мог, ну, скажем, размяться, растянуться остановить кровообращение в мышцах, суставах, связках. Uh, и если вы увидите что несмотря на ваше внимание ваши усилия uh, вдруг при uh, осмотре сзади да вот, вот вы сейчас Ира, да. стоите да, у вас плечики правильно да, и вдруг какое-то плечо родители видят uh, uh -huh. ниже uh, второго это уже повод обратиться к врачу если вдруг мы видим uh, складки на поясе какие-то дополнительные асимметрию пояса потому что наша с вами осанка очень сильно зависит от того под каким углом и как установлен таз, от того как сформировались тазобедренные суставы и как стоит э, бедренная кость и все это относительно нашего с вами гравитационного центра тяжести. И э, я хотел бы еще сказать, что немало важную роль на наше с вами формирование э, позиции осанки влияют психологические факторы. Да, э, когда ребенок подавлен, депрессирован находится в не очень благоприятных психологических условиях и, наверное, любой из нас осанка не может быть правильной. Такая. Да, такой. То есть, радостна, наша байера. с вами осанка очень часто является отражением нашего внутреннего состояния, то есть насколько ребенок уверен в себе, насколько ребенок находится в благоприятных психологических условиях в семье, в школе. Ну в окруженні со своїми сверстниками. Це дуже сильно влияет на самоощущение рібінка. Партнер випуску Аквафітнес клуб «Волна» – Спортивний клуб для всієї родини. На цьому наша зустріч завершується. Я буду чекати нових цікавинок із вашого щоденника. Глядачам дуже дякую за увагу і прощаюсь до наступних випусків. А я желаю крепкого здоровья вам и всем членам вашей семьи. До свидания. Бажаєте, щоб ваш малюк розвивався гармонійно і був здоровим. Фітнес клуб Волна запрошує вас у групи плавання для дітей з 6 місяців до 3 років, комфортні умови, сучасна очистка води та підігрів дитячого басейну до 33 градусів у фітнес клубі Волна, вулиця Астрономічна, 7 А, Телефон 315-2013.